Мы провели такое, такое мероприятие, мужественное и безобмежное. Там ребята наши, которые сидят на инвалидных колясках, они ну, как бы один день прожили в ну, действующей армии. Вот, они там собирали автоматы, делали противогазы, метали гранаты, через, там силовые все виды, они это проходили. Вот, но там, к сожалению, мы были лишены возможности. Ну, пострелять из ну, боевого серьезного оружия. Потому что там были школьники и военные вот, ну, немножко ну, испугались. Вот я пообещал, что, что мы проведем все равно, закончим финал нашей игры. И, конечно же, мы постреляем. Вот сегодня мы проведем такие стрельбы. Мы сегодня будем стрелять из пистолета ГЛОК автомата Калашникова, из винтовки ТОС. Вот. Сегодня вот рядом со мной стоит Гуара Вадим Михайлович, человек, который всегда рядом с нами, который поддерживает нас. Показать еще раз людям то, что мы такие же люди, как все, у нас есть возможности. Вот. Может быть, где-то они ограничены, но по большому счету мы, возможности у нас должны быть равны. Вот. Нам сегодня приехал заместитель главного управления труда и социальной защиты инвалидов до да, Донецкой области. Представ... Чернышев Да, вот. ну, я считаю, что, допустим, человек, который стреляет, он на коляске, без коляски нет никакой не разницы. Это уличная как бы, способность и желание. Такое отношение людей к инвалидам, такое у них отношение и к самим себе. Ну, примерно такое же. Из этого все беды. А не за то, что у нас рассказывают, что страна бедная. Это же такая страна, как и все остальные. Просто у людей еще как бы они ну, не созрели до, наверное, того состояния, которое бы хотелось бы. Ну, созреться, когда-то столетия пройдут, пройду, то есть ну, что в, России, в Европе, когда-то среди липоля. Вот. И я считаю, что есть масса интересных вещей, которые могут инвалиды заниматься и увлекаться даже и стрельба, какие-то виды спорта, и фехтование, и ну, масса интересного вокруг. И я хочу, чтобы... Ну, как сказать, ну, каждый из нас, если по чуть-чуть что-то сделает хорошее, ну совсем по чуть-чуть, то как бы мир улучшится. Вот, и ну, мы со своей стороны что-то пытаемся сделать. Вот, вот, ну, каждый из вас. Вот, человек, который ну, оказался в такой ситуации, это ну, он обычный нормальный человек. И каждый может в этом оказаться вот, буквально, ну, сегодня так, а завтра за руль машины сел и... Товарищи. О, Вадим Михайлович. Еще я хочу, конечно же, для нас очень важна государственная позиция, и поэтому хочу предоставить слово управлению труда и социальной защиты. Я хотел бы продолжить тему по поводу как раз того, что отношения людей, мы уже говорили на улице, то, что, допустим, отсутствует телевидение. Как раз, наверное, в первую очередь, она кажется мелочью, но от отношения, допустим, к той же самой средства массовой информации, и общество видит о жизни инвалидов, то есть может даже завидуют вашей смелости, вашему мужеству, которые не, ну, в такой трудной вот ситуации не опустили руки, действительно занимаются каким-то активным образом жизни, участвуют в общественной деятельности. Поэтому хотел бы вам, конечно, пожелать удачи, э, в дальнейшем успехов во всех ваших начинаниях. Конечно, понятно, что для всяких государств, что можно сказать, что может быть не все, конечно, делается, что бы хотелось бы. Потому что, ну, как сказать, да, ну, у всех погло... отмазки, о от потому что действительно экономическая ситуация, тяжелая. Поэтому государство делает по возможности, пытается делать все, что с ее сила. Но в дальнейшем вы видите, что сейчас идет уряд, наша правительство идет путем реформирования, поэтому в дальнейшем мы надеемся, если все, и мы также там в области администрации, в дальнейшем будет уделяться очень большое внимание инвалидам. Поэтому хотел вас еще раз пожелать всего всего наилучшего, хорошего и успехов. Да, вот, товарищи, сегодня с нами еще тоже и политические силы нашей страны. Сегодня с нами здесь присутствует социалистическая партия Украины. Я хочу тоже предоставить слово. Вот я понимаю, что партия, она сейчас как бы оппозиционная партия. Вот, но, но, да, но это партия, которая объединяет в себе очень много людей, вот, которые тоже должны понимать, кто такие инвалиды, кто такие мы вообще для общества. И поэтому хочу предоставить слово. Где человек? Есть? Я хочу предоставить слово Ев Евгению. Аркадьевич. Евгению Аркадьевичу Попову. Евгений да, да. Аркадьевич Попов – это человек, который вот сейчас боролся. Он борец. Он сейчас боролся со здоровыми людьми. Вот его э, долго не, не допускали, но Колесников э, поддержал это стремление. Человек боролся на татами со здоровыми абсолютно людьми. Я тоже То есть даже кого-то там нет руки нет такой геройски, они этого должны стесняться. То есть у них как бы статус такой геройский, у них такое отношение. Но, к сожалению, у нас такой стереотип расширения в стране. Вот правильно говорили, если все это. Но дело в том, что не история это страшно. Я вам сказал, что это такое выражение, в основном, правильное. Спасение утопающих и логово заметно. Сейчас я неделю назад дал нашим Мороза по делам культуры, молодежи, в системе и ну поэтому будем вместе с ним пробовать, несмотря на то, что я оппозиционер, так называемый независимый. Ну будем пробовать. Поэтому считаю, всем больше активизм, я вероятности. А -а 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 -а. <реклама> Товарищи, сейчас я хочу пригласить инструктора, пожалуйста, можно? Гуффин, классно. Если едет, то не будет... Слышите, белые? Спасибо, дети. А где два? Это не пишет. dia sure. sure. Olha em que bem, porra. коллеги-единомышленники. Действительно, сегодня мы в очередной раз, я думаю, все-таки показали себе, и это будет освещено в средствах массовой информации, людям, ну, то, что человек, который испытывает на себе инвалидность, это ну, такой же человек, как и все люди, человек, который может жить может себя реализовывать во всем вот и в частности в частности стрельбе с оружия с боевого серьезного оружия вот сегодня мы это очередной раз сделали вот и по и поэтому по этому поводу у нас теперь состоится банкет нас я хочу поблагодарить конечно же Артемиду альберт размикович поддержал нас во всех наших стремлениях, вот, и будет и в будущем нас, нас поддерживать, а теперь мы равны вот, в этом мире перед Богом, и перед, перед всем. Сегодня, сегодня к нам э, пришли поддержать на, э, нас наши друзья ВВР-Банк. Это люди, которые всегда э, находятся вместе с нами, которые э, они поддерживали красавы за Мэжи. Нас приехала поддержать участница конкурса «Краса» без победительница конкурса 2011 года. <плес> нам пришел директор протезного завода «Раздрух» Анатолий Казимирович Николаевич. Знаете, мы подготовили к каждому под, подготовлен какой-то приз. Я хочу, наверное, предоставить слово Вадиму Михайловичу, скажите тоже. И, и потом мы перейдем. Рад, что сегодня прошло еще раз очередное мероприятие, которое как бы, закончило этот как конкурс мужности нормальных столов как бы нормальной компании вот. я считаю что как бы ну, несмотря на наши конечно отношения в нашем обществе к инвалидам, все равно есть люди которые стараются чем-то помочь ну, как и наши друзья из банка и комплекс артемиды и еще там некоторые товарищи которые нам помогали и даже как бы ну, неудобно было как бы приезжать и я думаю что у нас такое происходит хорошее начинание, оно небольшое совсем, но как бы я думаю очень позитивное, потому что э, оно показывает, что человек имеющий даже небольшие какие-то ограничения может э, заниматься спортом, заниматься каким-то увлечением, ну стрельби, нормальные люди стрелки замечательно, поэтому я хочу вот, пожелать вам всего самого лучшего, удачи вам и, конечно, здоровья. Очень рады видеть на примете. Всегда идем в гости, не обязательно именно какой-то раз. Просто приехали с семьей. Все условия есть. Поэтому всегда идем в гости. У них <свят> Головой нормально, физически нормально. Нет, кушают, пьют. Ну, немножко передвигается. я тоже бегаю медленнее, чем олень. Ну, что ж за Да, я, я вас всех поздравляю с этим. Дай Бог всем здоровья и вперед. Вперед. в одном строю, как люди такие военные, да, вот, и Маша с нами тоже в одном Маша, скажи, что тебе Я, в хочу всех поприветствовать, за предложение. Я очень рада благодарна за тем, что вот, ну, существуют такие организации, такие люди, которые организовывают такие мероприятия, что действительно мы люди на колясках, не имеем ограниченных возможностей, только особые потребности, и что каждый может оставаться с с собой и делать что-то больше. Там вы подаете пример другим людям на колясках, но не только людям на колясках, а всем людям за и своим мужеством, своим стремлением настойчивостью, стойкостью. Так что большое вам спасибо. Здоровья, в первую очередь, конечно же, удачи в ну, любых делах и, конечно же, семейного благополучия, потому что когда близкие и здоровое, это, наверное, самое большое счастье. Да, конечно же, я хочу предоставить слово нашему другу, нашему банку. Он там, очень большой коллектив сотрудников. Это развивающийся банк, который действительно серьезный банк. Вот, я вам скажу, я очень дружу с Валентиной Ивановной Арбузовой вот, и с Вадимом Викторовичем Баулом. Это мои очень близкие друзья. И они как бы тоже рядом с нами находятся. Вот. Но сегодня я приехала одна Ольга Борисовна, я тоже хочу ей предоставить слово. общественной правозащитной организации Вы своим примером демонстрируете, что сила человека, все, человек, все духа в любви к жизни. Вы даете нам все пример настоящего мужества, который не имеет никаких ограничений. Спасибо вам большое за это, и Бог помогает вам и вашей семьям. Ну, теперь, наверное, перейдем к э, торжественному. Да. да, мы хотим э, так сказать, быть причастными к поздравлению участников сегодняшней акции. Э, у нас есть уже э, итоги, и, наверное, начнем мы с тех призовых э, да. мест, которые определились. Он, у, нас стоит, у нас стоит главный судья. Соревнования прошли успешно. Претензий нет. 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 Давай утвердите тоже наших соревнований. И банк находит сильнейшую меньшую тройку. Поэтому всех выступлений. Мы определили, что пистолет Блок, автомат Калашникова и карабин Кост в каждом из этих видов были лучшие. И вот каждому, как бы, мы, мы взяли из этих трех видов

Максим поэтому вот Вадим Михайлович здесь такие вот подготовил военные сувениры. Вот. Это как раз вот под их камуфляжи, в которых они э, вот, вот, там воевали. Это вот. соревнований тоже такие по военной пляжке настоящего солдата торопились, потому что погода стояла, ну, чтобы не стало холодно, люди не померли. А так должно было быть всех наших гостей на гораздо больше. Ну, планировалось. Вот. Я рад, что Машенька приехала, она там замечательный человек. И Володя, и, скажем так, хочу поздравить его организацию, ну, я называю их молодых инвалидов, как они а правозащитные. Правозащитные это как вроде бы как. И правозащитные, Вадим как-то это ну, юридическая сторона. А так просто организация, где люди могут ну, тепло пообщаться друг с другом, как-то чем-то помочь друг другу. Вот.